Всем приветики. Виктория Александровна сегодня не спит, как обычно. Нашла вот такой вот листочек, наверное, уже какого-то 2011 либо 2012 года. Стихотворение перефразировала, переформатировала, и вот что получилось. Так, 08.08.24. В этот раз вообще символика прям конкретная. Так, дождь пройдет, а грусть уйдет, а тебе напомнит ветер. Глаза, какой ты лицемер, но все же прощать умею. И вспоминаю осень и аллею, как за руку ты взял, мою ты душу хранял. Так робко шептала: люблю, я только остаться молю. Я сразу смогла его понять, тихо пустить слезу и обнять. Ты был для меня родным, а в душе ты был свободный. Я верить тебе хотела, все думаю я о судьбе. Но сейчас я устала и сильного человека в себе воспитала. Такое ощущение, что эти стихотворения вот реально сейчас написаны, а не 10-летней давности.